В 2026 году бьюти-мастера становятся универсалами. Привет, я Кристина, и я мастер по наращиванию ресниц Волгоградом. А в 2025 году я открыла в себе новый навык — сборка железной и офисной мебели. Я и никогда не думала, что в моих руках когда-то окажется шуруповерт, но, как показывает жизнь, ожидай всего. Мой муж начал сейчас свой бизнес и работает контрагентом по контрактам, а я езжу ему помогать. Поскольку все клиенты прошли в декабре в конце месяца, то, соответственно, весь январь у меня пустой, и все начнут приходить только с конца января или с начала февраля, поэтому я имею очень много времени для того, чтобы ездить и помогать ему закрыть быстрее контракт и начать новый. Ну, а это вам видео для того, чтобы вы понимали, какой же объем мебели. Тут больше 400 единиц собранной и не собранной мебели. Такие вот будни бьюти-мастера в 2026 году.